Я полечу куда-нибудь. Я хочу полететь я уже наконец-то, есть билет на аэропорт. Я уже могу куда-нибудь полететь. Надо зайти ход в аэропорт. Так, ой, машина идет. Так, вот аэропорт. Так, а куда идти? Даже не знаю. Идти где-то на английском все написано. Так, сюда. О, блин. Так, ты что? Кто ты? Пошел нафиг. Так, вау, самолеты. Ай, кто это был? Это плохие дяди были. Так, ладно. Так, ты где-то... О, человек-то был. А куда мне идти? Ладно, я там подумаю, куда идти, и все будет. Все, наконец-то я нашел свой самолетик, надо идти. О, даже был большой какой-то самолет. Короче, я на нем полечу, а вот этот прилетит. Короче, ладно, я буду садиться уже. Какое место? Я сейчас посмотрю. Это что такое? Я не понимаю, как это брать. Я уборщиком работаю, немножко. Так, где-то... Вот тут сижусь. Все, скоро полечу. Я пока буду вот тут делать. Сидеть. Эй, чувак, что ты здесь делаешь? А? Что? Где я? Почему? Я на другом самолете был. Где я? Ну-ка, ладно, я буду летать. Блин, писать что-то хочется. Ладно, пойду попищу. Ой, я проскочил случайно. Ладно. Кира, можно тебя попросить? А возьми на листике, напиши 5 номеров от 1 до 50. Любые цифры напиши, пожалуйста. Ну надо. А вдруг Гена выиграет 130 миллионов? Любые, какие придут. Цифры в голову, через запятую напиши. Нет, до 50. От 1 до 50. Любые цифры. Ну и запятые ставь, любые пиши. Сейчас напишет. Стоп. Все. 1, 2, 3, 4, 5 номеров, да? И от 1 до 12 снизу напиши 2 номера. От 1 до 12, любые. Это какое число? Подожди. Это какое? 3. 3? Все, хватит. 8. Запишешь? Все. Я как-то звонит. Кто-то. Тихо. А кто-то даже. Я заметил. Ай. Кто? Ладно. Пойду-ка я в туалет.